Ремонт донецких дорог начнут в День смеха. По прогнозам мэрии, к началу апреля должен просохнуть асфальт. На латание ямы из городской казны выделят 36,5 миллионов гривен. Восстановят покрытие 100 городских дорог. Запланированы работы также и в частном секторе. Заасфальтируют 44 улицы, в том числе в Моспино и поселке Ларино. С точным планом ремонтных работ можно ознакомиться на официальной интернет-странице мэра, а также в группе телеканала «Донбасс» в соцсетях, ВКонтакте и Фейсбуке. Планом ремонта дорог предусмотрено, что с начала апреля месяца начнется текущий ремонт дорог во всех 9 районах города. Это обусловлено тем, что должна установиться сухая погода, и после этого будет запущен асфальтный завод.